Всем доброе утро. Начинаем утренний час пик. Время у нас 7:26. Вторник. Число не помню. Честно, я просыпаюсь и вообще не могу. Так, Короленко 41. Мне сразу кидает заказ. С надбавку всего 80. Сегодня вторник. Ожидать чего-то нереального от него не будем. То есть каких-то колоссальных заработков тоже не будем от него, то есть, ждать. Потому что все-таки так принято, что вторник это довольно-таки, ну, такой самый, так скажем, не самый приятный день для заработка. Вот. Ну, сейчас покатаем час пик утренний, потом, наверное, сделаем перерыв. Я сделаю перерыв, а потом, может, еще до вечера покатаю. Просто вчера я ездил. Ну, вчера я тоже полдня работал, потому что вчера мне дела были. Ну, кстати, вчера по доходу было неплохо. Ну, в смысле, за 5 часов у меня там 2300 получилось. Но вчера погода с утра была, тут просто у нас что-то, какой-то ураган, короче, снежный был. Я поехал по мосту, меня чуть не снесло с моста, там, где у нас Ленинская дамба, ну, по направлению к Кремлю. Часов 8 утра еду и просто вижу, что с правого боку, там, где у нас Волга с Казанкой соединяются, оттуда просто идет серая масса и... Короче, с такой скоростью, с такой силой, что я реально на какой-то момент даже испугался. И снегом стало не просто как бы засыпать, а, ну, как будто бы, короче, на меня просто с самосвала снег высыпали. Ну, единственное, что он не такой тяжелый был. Вот. Но было крайне, короче, неприятно. Не то, что неприятно, а неожиданно, во-первых. Во-вторых, ну, да, немножко даже... Я боялся, что меня там снесет где-нибудь на мосту. Там есть момент один неприятный. Поворот затяжной. Где обычно все в ДТП попадают, потому что не рассчитывают свои силы. Так. Что еще? Что еще? Да не знаю даже, что еще. Сейчас поедем, да и посмотрим. Ну, что-то ощущение... Заявка на остановку, вот, наверное, будет... центр. Да, как-то уже принято. Но, кстати, коэффициент горит везде, даже в центре, поэтому можно в целом не выключаться, наверное. И что удивительно, пробок 4 балла всего. Ну так вот, конечно, стоим на светофоре, на перекрестках, но показывает всего 4 балла. Я не понимаю, почему пробок нет. Может начнутся, может еще рано. Да и нет, вчера в это время уже что-то баллов 7 было, по-моему. Вот. Посмотрим. Посмотрите, как работается в час пик утренний в нашем городе Казань. Сравните со своим и напишите об этом в комментариях. Заявка была не в центр, а в авиастрой, на завод авиационный. Сейчас прилетела с Лукина с коэффициентом всего 40. Блин, короче, пробки здесь. Похоже, долго я буду делать эту заявку. Отсюда буду долго выезжать. Жалко, коэффициент всего 40. Но, в принципе, наверное, за время тут нормальная цена будет. Сейчас вообще посмотрим, куда ехать. У меня точка стоит к 5. Ну, подъехать надо, машину подать. Так, сейчас посмотрю здесь, куда нужно. Дементьево. Ну, по авиастрою, короче. Значит, недолгая заявка. Следом прилетела заявка, и вот я не люблю такие дворы. И когда человек тормозит и не выходит сразу. Вот сейчас сзади меня машина едет. Мне надо вот сейчас крутиться здесь, вертеться из-за них, из-за того, что они выйти не могут сразу. Ну, Мусаджалили в центр по комфорту. Блин. Ну, в общем,
стандартный вторник, от него я как бы ничего не жду. И даже думаю, что будет все гораздо хуже, чем предполагается. Потому что, 3 заказа 561 рубль. Это с половины 8, время 9. Без 10 9. То есть за 1,5 часа это, конечно, очень большая сумма для меня. Просто неподъемная. Я уже даже отвык так зарабатывать много. Вы, наверное, понимаете, да, что это сарказм? Так, дает мне... Вот меня бесит, если видно, он мне не видно. Короче, я рядом с коэффициентом, КФ вот здесь, а он мне дает проводник на квартала. То, что там коэффициент. Что изображает, вообще непонятно. Я не понимаю эти алгоритмы Яндекса, если честно, вообще. То есть, по каким принципам это все работает? Кто всем этим занимается? Как все, почему так? Почему все так нелогично? Какое-то объяснение этому есть, вообще нет. Просто потому, что ему так хочется, и он видит картину более объективной, но я сомневаюсь. Просто потому, что надо корректировать средний доход водителя? Вероятно. Короче, вот как-то все так. Дал в итоге серп и молот с надбавкой 50. Слушайте, это лучше, чем если бы я сейчас 20 минут ехал на квартала, чтобы потом там взять с надбавкой 50. Но единственное, что там с точкой Б открытой. Да какой в ней смысл, если все заказы в центр? Но, кстати, зато заявка не в центр, а на журналистов. Что гораздо лучше. Человек вышел уже. Это я понимаю. Кстати, рейтинг всего 4,80, но человек вышел заранее, пошел мусор вам выкидывать. То есть никаких там этих типа ждешь 10 минут, он потом еще мусор идет выкидывать, он торопится, бежит. Это не знаю, рейтинг, я верю рейтингу, конечно, потому что, зачастую он не врет, но в последнее время я стал все чаще замечать, что 4,80, 4,85 вполне нормальные, адекватные люди. Видимо, все-таки оценки ставят водители за дворы, за плохие дороги. Правильно, сейчас покурит, пока до меня дойдет. Пока время есть. Да не, ладно, я его не осуждаю. Хорошо, что он курит, пока идет, а не просит в машине курить. Блин, я ступил, тут подача сейчас 5 километров. Сейчас меня в комментариях осудят многие за это. Ладно, там надбавка плюс 250. Так что, я думаю, вы меня не будете сильно ругать, если я вам скажу, что там такая надбавка. Понятное дело, что по зеленке бы я такой заказ не взял. Да я, даже не посмотрел, он что-то в лед прилетел, я его просто нажал принять. А только сейчас уже увидел. Че они там? Да, поехали уже. Приехал на этот длинный заказ. Здесь нет интернета, и теперь я не могу узнать, куда мы поедем. Прикольно, что. Конечно, точка появится только тогда, когда появится интернет. Это, конечно, минус у Яндекса. Потому что здесь, в этой деревне, похоже, даже интернета нет. Это не деревня, это город, но просто я так далеко заезжал, что кажется, как будто в деревню заехал. В общем, короткий заказ был вышел на 300 рублей, но суть в том, что он был минут 7, наверное. Я ехал до него 10 минут только. Я там вас немножко обманул, там надбавка была не 250, а, кажется, 180. Вернее, я сам обманулся. В общем, что я хотел сказать по поводу таких заказов. Меня подкупило вернее, не подкупило, а затмило мой разум, так скажем, то, что я увидел надбавку 180 рублей, но не посмотрел на километраж подачи. И я хочу сказать, что будьте внимательней, смотрите на все.
Не как бы не ведитесь сразу на красивую сумму, там, то, что будет гореть там. Да, это, конечно, типа, кажется выгодно, но на самом деле 10 минут, ну или даже сколько там, 12 туда, то есть я там еще минуты 2 прождал, плюс там 7-8, ну давайте 10 минут по заявке, и того там почти полчаса, и за это 300 рублей, ну, нет, с одной стороны это неплохо, но с другой стороны, если бы я даже, типа, здесь какие-нибудь с коэффициентами прокатил, пускай там по 100 рублей, у меня бы вышло чуть побольше, и времени ушло бы на это меньше. А возможно бы вышло и так же, но подача бы не была такой долгой. Все равно КПД от этого страдает. Как бы там ни казалось, что суммы большие, выгода и все такое. Не, КПД от этого ухудшается на самом деле, потому что нужно следить как бы не только за цифрами, которые у вас крутятся на дисплее, да, там, телефона, а еще и в голове считать, что выгодно, что невыгодно, и думать о КПД собственном, потому что от КПД зависит вообще в целом работа. Если вы просто катаетесь туда-сюда, то у вас деньги будут уходить только на ТО и заправку. И в конце концов вы просто убедитесь в том, что такси это невыгодное занятие, и заработать здесь ничего нельзя. И вот, кстати, это вот распространенный комментарий в сети, то есть вообще вот когда каких-то блогеров смотришь, там в основном комментируют: ой, да такси дно, здесь ничего не заработаешь, здесь вообще, и, типа, это не работа. Ну, если у вас не получилось заработать, это не значит, что это не работа. Тот, кто умеет в такси работать, они зарабатывают, поверьте мне, и зарабатывают вполне нормально. То есть, да, там люди жалуются на какие-то вещи, но это издержки производства, так скажем, и в любой работе есть, они есть, то есть от этого никуда не деться. Возможно, есть работы, где нет сезонности, но там и платят не так много, как хотелось бы. То есть здесь за сезон, за летний, люди по 600, по 500 тысяч поднимают. И это как бы не мои придумки, это не я придумал. Это, то есть, реально, если вы там чуть-чуть побольше вникнете в это, вы поймете, что реально там за лето люди поднимают вполне достойные суммы. Залил 20 литров. Блин, машина грязная, оказывается, у меня вообще очень. Я думаю, что люди немножко, женщины садятся и так немножко цокают, стряхиваются. Оказывается, типа машина грязная. На Пригучий двор. Не люблю сюда приезжать. Короче, коротыш мне прилетел. Прям коротыш. Сибгат Хакима 60. И Чистопольск 73. Это прям вообще мало. Тут, наверное, даже полутора километров нету. Здесь постоянно, короче, с разъездом какая-то хрень творится. Сейчас вот я его пропущу, и чё? Сзади еще стоят. Да ё-моё, блин. И спереди, и сзади. Ну, чё, надо... Вот я вот пассажирам всем говорю сейчас, кто, если что. Сейчас. Здрасте. Я развернуться только, сейчас пропускаю. Негодует охранник, что я заехал на территорию. Пассажирам, короче, на заметку. Если у вас такой двор, то будьте добры, заранее выходите. Это вообще не вот эти вот все, вот эта вся суета, она, вот прям бесит. Просто может быть так, что вы выйдете, блять. Короче, может быть так, что вы выйдете, а водителя нету на месте. И будете там нервничать, ругаться. Ой, а вы где? Вы что, не подъехали? Так у вас двор такой, что стоять невозможно на месте. Я подпрыгивать не могу, блин, как, не знаю, как кузнечик, чтобы людей пропускать. Мне приходится кругаля крутить. Я просто ненавижу эти дворы, если честно. Вечно здесь какая-то жесть. Вот мужику, короче, надо заехать во двор. А тут
ну, похоже, женщина на жуке просто встала и закрыла проезд. Мы теперь и вообще тут разъехаться не можем. Так, время 14:40. Был я на очень большом перерыве. Где-то с 12:30. Ну, сколько? 2 часа примерно. Вот сейчас уже на заявке. С Серова прилетел с коэффициентом 30. Заказ короткий оказался. С мечети до Восхода 16. 95 рублей всего. Ну, сейчас сразу прилетел следующий. С декабристов 104. И этот... Блин, ну там всего коэффициент 10. Ну ладно, сейчас, я думаю, часов до 4 смысла ждать, что будут какие-то коэффициенты бешеные, нету. Да и там не будет, скорее всего, но... Сейчас в целом надеяться... Блин, я подрезал нечаянно Логан. Надеюсь, меня там простит водитель. Не хотел я так сделать. Череда очень коротких, сверхкоротких заказов. Просто по району, можно сказать. С одной стороны хорошо, а с другой не очень. Но значит, скоро, через еще заказа 2 или может 1, он даст куда-то очень далеко. Либо не очень далеко, но очень неприятное направление. Следом, короче, прилетел сразу еще один. С Королева 47. Но там коэффициент уже 60. И есть ощущение, что этот заказ будет дальше Московского района. Блин, еще, короче, колодки поменял недавно. И они стали скрипеть. Не знаю, на видео слышно или нет. Но они прям так скрипят, как будто бы уже, ну, не новые, а как будто пора менять их. Обычно, но когда изнашивается вот такой скрип. Ну, у новых тоже. Здесь, скорее всего, просто, ну, плохое качество самих колодок. То есть не их самих колодок, вернее, а материала. Поэтому они так и скрипят. У меня один раз тоже так было. Дешманские поставили, и я в сервак заезжаю, а мне этот сервисник говорит: что, говорит, все, колодки что ли стерлись? Я говорю: да нет, вроде, говорю, 1000 километров все поменял. Он такой: а нет, говорит, просто качество говно. Ну и здесь, видимо, то же самое. Я не смотрел, что покупал, я приехал в сервак, мне там свои поставили. Не, новые, в смысле, не их там использованные, но, видимо, не очень качество. У меня, короче, тормоза скрипят, даже когда я не торможу. Должна быть так с новыми тормозами или нет? Напишите в комментарии. Мне просто интересно. Может, мне надо в сервак ехать и смотреть, что у меня там с ними. Просто странно, я сейчас ехал, они прям посвистывают. Я на тормоз не жму при этом. То есть я тормоз... Да, вот. Сейчас не слышно будет. На ветру не слышно. Не, ну когда жмешь, то они точно свистят. Чуть-чуть слышно вроде, да? Вот, сейчас отлично слышно было. Во. Вот я хер знает, должно быть так или нет. Ну, вроде как нет. Блять. Короче, попал в не самую простую ситуацию. У девушки промежуточная тучка в озон. А здесь вообще встать негде. И постоянно и сзади, и спереди машины едут. Она уже вышла. Но суть в том, что куда мне деваться, вообще непонятно. Сейчас еще час пик начался, пробки, и вообще движуха какая-то, суета. Надо фары протереть. Мне надо по одной личной нужде заехать и фары протереть, потому что они вообще не светят почти. Блин, конечно, вот эти желтые фары, они... Ну, то есть вот эти обычные, которые не галогены, они, конечно, вообще так плохо светят на самом деле. Надо что-то либо ксенон, либо еще что-то. Но это, блин, все денег стоит. Сейчас как бы... Вообще все это не дешевое удовольствие на самом деле. Так бы неплохо было, чтобы это...
Потому что летом по-любому с освещением хуже будет, потому что снега не будет. Ну, в принципе, и грязи такой не будет. Так что как-то прошлое лето отъездил, и позапрошлое тоже. Ничего, пережил эти моменты. Думаю, и эти моменты смогу пережить. Чисто водой, короче, фары полил. Сейчас получше стало светить, потому что, ну, тряпкой нельзя их протирать. А водой, чтобы грязь сбить. Блин, вроде чиспика дешевые заявки. Кэф всего 60. Так, блин, похолодало, что-то прохладно стало. За сегодня вышло 3400, ну 3500 пускай будет, там копейки. 3500, это получается я работал с 7:30 до 7, пускай будет, то есть 11,5 часов. Но оттуда мы отнимаем 2 часа перерыва и где-то 9,5, да, у нас выходит. И где-то, наверное, еще плюс-минус час, полчаса, ну где-то минут 40 на всякие заправки, выходу по нужде, гонкой за коэффициентами. Короче, ну в 9 часов возьмем, за 9 часов 3500. Если честно, это плохо, но я сразу вначале сказал, что вторник — это такой день, на которого не стоит строить большие планы. Скорее всего, во вторник ничего хорошего не будет. И к этому просто надо быть готовым. Либо не выходить во вторник работать, либо выходить, но быть готовым к тому, что, вероятно, каких-то колоссальных сумм сделать не получится. Зная это, в конце ты не попадаешь, то есть не ощущаешь этот эффект фрустрации, когда ты вроде бы столько поработал, ничего не получил. Вот, что я хотел сказать. Но на самом деле в 7:30 выходить поздновато вообще, если нету луж. Вернее, если лужи есть, но у тебя активность маленькая, и ты не можешь катать эти лужи, то есть тебе бонус не будет приходить, то выходить в 7:30 смысла нет. В 7:30 загораются лужи, и то есть, ну, нормально можно заработать, на самом деле, если чисто по лужам катать. Но, опять же, смотри, какие лужи. Если там 200 рублей, то, конечно, это бессмысленно. Но если там рублей 350-400, уже можно что-то зарабатывать. Вот. Но если активность ниже, то лучше выходить раньше 7:30. Лучше выходить, чтобы в 6 вот надо уже быть на линии. И тогда к 7 часам, к 8 уже будет нормальная сумма, к 9, к 10. То есть уже будешь укладываться и идти по нормальному графику. И 3500, опять же, если это арендная машина, то это вообще ни о чем, потому что сейчас аренда того же Соляриса на автомате, она там от 1600 и до 2200 у нас в Казани доходит, то есть, поэтому, ну, как бы если такая аренда, плюс заправка, плюс мойка, еда, нет, 3500 это просто работа в холостую на самом деле. Тут надо как-то менять немножечко график. Вот, поэтому делайте выводы сами, решайте, как говорится, сами, вот. Ну, что я могу сказать? Всем, кто на линии, я желаю удачи, терпения, адекватных клиентов. Всем, кто отдыхает, хорошего отдыха. Подписывайтесь, ставьте лайки. Всем до свидания.